пройти 10 минут. Игорюша опять попросил привальчик. Он решил поспать. Его новый iPhone ввел в транс. Я его не могу разбудить, я целый день. Любимый? Да, мама. А знаешь, скажи скороговорку, знаешь? Сунул грека руку в реку, рак за руку грека цап, знаешь? Сунул грека в руку, грека. Где это было? Сунул грека в руку. Ну все, пойдем, взбодрись давай. Слышишь? Да. По-моему, кто-то что-то употреблял. Привет. Сильно как алкашас. Все хорошо? У тебя нормальное состояние? Да, у меня отлично. Ой, машинка. А ты что, ненормальное состояние? А у тебя ненормальное состояние? Ну все. Пришли мы, в общем, в лагерь. И снова кто-то ходит полежать. Давай полежим. Давай полежим. Так 4 дня уже. Да? Ты засмеешься. Тогда у нас лагерь. Нам его отложили люди из Тольятти. Что? Ну да, сутки 1500. Вот наша двухспальная кровать. Wi-Fi бесплатно. Да, бесплатный Wi-Fi, электричество. Вода из родника постоянно приносится каждый день. Сегодня 5 марта. Мы решили сделать себе такой каминчик. И к нам в гости пришли детки с мамой. А это вот маленький Игорёша сидит там сам по себе. Все там разговаривает с собой. Вот какой красивый вид. Да? Ничего сразу. Вот мы уезжаем из Нового Афона. Начался очень сильный шторм. Всю ночь шел дождь. Мы испытали палатку. Ветер был сильный. Не дождь, а сильный ливень.
И, в общем, мы ушли поскорее, потому что уже во многих местах берег смыло. И шторм не прекращается.